Сашко, холоп, подь сюда. А, вот ты. Приуныла я что-то. Чего велит барыня? Может, шутов заграничных пригнать? Да нет. Слушай, поди туда, не знаю куда. Принеси то, не знаю что. Вот. Ну, как обычно. Ладно. И пошел Санька прямо, куда глаза глядят. Привели ноги его в то самое место, что все барыни любят без исключения. Злато да богатство. Вот что нужно душеньке женской. Ох, и тяжелая задача встала перед Санькой. Как из всей красоты этой найти то самое, не знаю что. А может, ей камни принести? Агат, например. Ну чем не радость для барыни? Издревле он лечебными свойствами славится, а значит, пойдет на пользу. Это вообще что? А, я понял! Это то не знаю что! Гляди-ка, и правда, диво дивное, чудо чудное. Сам не ведал Санька, какое сокровище нашел. И пошел он лесами да полями и принес барыне кольцо-трансформер. Так надела колечко. Покрутила, повертела, а оно возьми, да в браслет превратись. Ну красиво, Санька, молодец. А еще? Барыня еще украшений желает. Вот, Санька, даешь. Тебя за кольцом пошлешь, ты одно и принесешь. Иди! Куда? Не знаю куда. Принеси то. Не знаю что. Что тут скажешь, барские капризы. Воротился Санька обратно и давай кольца выбирать серебряные. Таких барыня точно не видывала. Двойные, да камнями усыпанные. Смотришь и от красоты этой слова вымолвить не можешь. О, а это барыни вместо кукошника. За такую корону чего не сменить-то, гнев на милость. Раз уж ее количеством брать нужно, то пусть катает шармы по браслету. Увлекательное занятие. Сейчас все барыни так веселятся. Много царств и земель прошел Санька и принес барыне, что просила. Только вот тоска по красоте той золотой в сердце его поселилась. Ах, красота-то какая, Санька! Что с тобой подеялось? Аль кручина какая? Эх, барыня, видел я в той лавке. Злато да богатство! Во всем мире не сыскать таких! Значит, сам видел, а мне не принес? Ну, ты знаешь, что делать. Это туда не знаю. И побыстрее, пожалуйста. Мигом очутился Санька в той лавке и давай скупать золото барыне на радость. Таких богатств много не бывает. Одно колечко для слова доброго, другое для улыбки. Даже черное золото нашел, чтоб удивить капризную. О себе Санька тоже задумался. Барыне все оптом взял, а себе в рассрочку. Оформил на месте и сразу забрал семье на радость. Теперь-то точно угодил он барыне. Вон как она улыбается, да сияет радостью неподдельною. Ой, Санька... Проси за такую красоту все, что хочешь. А земли и аршинов мне сколь не жалко. Будет. И избу новую. Будет. И это, вольную. Хорошо. Все в семье. Будет вольная. Уж больно дарить дежурное по рубрике сегодня. Доброе. Нового холопа подавайте мне.